Привет, дорогие друзья. Хочу показать сравнение планшету Агампада Т1 против Nubia. Пады все. Так, памяти 128 Агам падать Т1 против Нубия Пады все. 128 гигабайт. Так неплохо. Дисплей. Что по дисплею? Так, дорогие друзья. 10, как 95, 1920, 1200 пикселей. 207. Также неплохо. И PPI, IPS 6 Гц будет же. Дорогие же, друзья. Ну, но новые патися 10 э, 95. Э, 1920 х 1200 пикселей. 207 пп. И IPS. 190 герц Датчик освещения будет. Но ну, я забыл э, еще сюда зайти. Ну ничего. Э -э так, и датчик освещения будет э -э пиксель, и датчик освещения. И яркость. 350 болт будет, неплохо же. Э -э сравнение так. И аппаратная часть. Модель процессора Uniswap Tiger T606. Это уже Agampa T1. New Sock Tiger T706 Nubia Pad is a processor 6 Гц, неплохо будет Agampad T1, но Nubia Pad SE 2.2 Гц, неплохо же. і модель видеокарты RMIG 57 mp 1 4 Гб Неплохо Агам под Agam пад Т1. 128, но ну, неплохо, лучше чуже, э, нубі, э, пати взять уже падать взять уже и ставить игры скачать, там э, мессенджер скачать, снимать фото и видео. скачивать музыку и так неплохо будет память, но ну, неплохо тоже. Ага э, Т1 тоже неплохо на игры ставить на мессенджер, на э, фото и на игры э, на, э, на, э, на фото, на игры, на мессенджерах, на, ігри, на, на, меседжер, на и на фото, и на видео, и на музыку, и на фото, то скачать. Ну и LPDDR, 4X будет уже в Nubia, будет уже. Ну и максимальный объектив э, карты, э, сколько будет, 10224 или сколько будет. Э, 1224 или как будет максимальный объектив карты логам по 512 байт уже в Nubia, ПАД SE будет уже 512 неплохо Ну и 1024 ГБ тоже неплохо Ну и связь передача. данных С, э, 7 карта наносим 2 штуки поддерживается У Агама ПАД Т1 Ну не поддерживается 7, 7 карта Только в нубе ПАД СЕ Ну и стандартная связь 4G Lite э, Агам ПАД Т1 Ну связь нету только в нубе ПАД СЕ Ну і навігації. что по навігації, то уже зараз e, буде уже Агам паттер 1 a, GPS model будет, поддержка у нас буде, підтримка будет, поддержка горело будет, цифровокомпас будет. No, Правда, не будет ни, пуде, ни модуля ни поддержка нас, ни поддержка ГЛО, цифрового компаса, ничего. Вот не будет уже в этом же, п, же планшете. Дорогие же... И поддержка ГЛО, ни модуля, ничего, ни поддержка, поддержка э, ГЛОНАСС, ни поддержка ни цифрового компаса не будет уже. Ну вы, Но съемка камеры, 30 секунд уже будет снимать, Это нубе под СЕ. Ну и дополнительно э, FM премионик уже будет у этом же планшете под Агам а, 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 под Т1 Нубия под СЕ Гироскоп. Ну и питание в батарея 7000, это уже нормально такого планшета. Агама под Т1 будет батарея лежать один день, два дня, три, четыре, пять дней будет держать батарею. Знаете, Это вот ваше использование. Ну, 7500, если матч, неплохо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ну, у меня падает, держать батарею, один день, два дня, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. Ну, не, не, знаю, не будет держать. Ну, будет, по-моему, дней, но это тоже ваше использование. Хотя бы два дня тоже будет держать, или как. Ну, и, ага, 2-1-2 дня или 2, 3 4 Ну и нубиапад, если я тоже 1-2 дня батарею. Можно зарядки 22 ватта и 5 ватт. Нубиапад, если я неплохо так. 22 вата, зарядка, неплохо, 22 ватта. 22 зарядка и 5 ватт. Неплохо подплывало, 25 ватт зарядка, я уже говорил, но здесь нету мощной зарядки, сколько в 23, нету, я не могу сказать, что гамма 23 ватта, не, нету тут это, нисколько, то, может, здесь не будет поддерживаться мощной зарядки, но чехол будет уже у, у Агама, под Т1, но ну, не будет чехла, можете докупить чехол там, под я можете купить чехол там что-то, и стекло там купить, ну и вагам под э, Т1 тоже будет купить стекло, э, ну и ну Нубе под если я можете купить стекло, и там тоже вагам под Т, Т1 стекло э, или как, или стекло, и размеры, а защита от влаги, АПИ 42, уже приотнимает, это, а то ну

ПАТ-СЕ уже будет 2057х1068х7 э, э, 65 мм 7,65 мм Ну ПАТ-СЕ тоже размеры Ну и вес 477 грамм уже будет весить этот Агам ПАТ-Т1 515 э, грамм Ну и ПАТ-СЕ Ну и такие вот характеристики вам понравится такой вот цвет первый цвет будете иметь ну черный цвет и все больше какой под вот еще есть клавиатура неплохо и так далее это в гамма пада т1 ну ну бе, э пада все. Э -э -э что по цветам такой вот первый цвет больше нету цветов или есть два цвета на укус и так далее ну и цены

Топовые планчета в 2005 году вам пригодяться для игр, для метриов, для, для учебы и так далее, для, для учебы, для всяких дел. Ладно, такие два планчета неплохие, но ну и так далее. Всем спасибо за просмотр. Кто хочет, такие два планчета, неплохие такие вот планчаты, камеры неплохие будут. Экран большой, нет, як иметь, как ноутбук или компьютер дорогі, дорогие друзья. ну би, по теся, дети тоже а, а, без клавиатуры уже, ну камера тоже будет, больше экран, ну камеру и большой экран. Ладно, такие вот характеристики двух планшетов. Если вам понравилось данное видео, не забывайте также ставить лайки на мой канал и так далее. Такие вот два планшета неплохо, лучше уже, знаете уже памяти сколько по памяти я так сказал, но памяти, я бы сказал, можно взять 4 гигабайта рогама, под 1, лучше взять уже 6 гигабайт. Ну, я под э, СЕ взять, будет лучше уже на игры ставить, на мессенджеры, и на э, что-то ставить, фото, и на видео, и на музыку, и на фото, но ну, и тоже ставить, гамма под один 1 4 ГБ тоже ставить на э, игры, на э, мессенджеры, на мессенджеры ставить тоже на э, фото и на видео и на и на и на и на фото и на видео ставят такие вот характеристики неплохие и батарея будет уже вам батарея понравится что 7000 батарея неплохо будет иметь ну и все лагама Агама, да, один неплохо ну и 7000 батарея ну 700. 7510 баш все посели плохо бутыл э, 7510 баш, неплохо І 22 ватта 22 ватта І 5 ватт зарядка І оба планшети мають уже Android 14 уже и так далее. И соотношение корпуса 81%, что Огам под Т1, что и Нуби под ТС -E 81%, и так далее. Проценты неплохие будет, так и Т6, что Огам Т1, что в Юнисон, так и Т6 неплохой процессор. Лагам по Т1 нубия под SEC Tiger T6 T706. Неплохие процессоры и так далее. И такие вот два плачета. И забыл сказать, что будет и Wi-Fi версия 5 и так далее. Э, Wi-Fi версия 5. 8.02.11Ats и так далее. Агам. T1 и Wi-Fi версия 5, тоже Wi-Fi версия 5. Оси 02 и 11, а, это неплохо. Так, и так далее. Такие вот два планшета. И так далее. Все характеристики вам понравятся и так далее. И Bluetooth версия 5.0, что у Агама по Т1. Что у Нубин. Quarta FE. 5.0 и порты подключения что USB C э, э, что лагама под T1 USB C mini jack 3 5 мм. что и нубия под э, USB mini jack 3 5 вот мм. такие два планшета неплохие вот характеристики и так далее. Если вы хотите себе планшет, можете посмотреть эти неплохие характеристики. Ставьте же лайки и подписку на мой YouTube-канал. Такие вот характеристики и так далее. И так далее. Такие вот новые планшеты. Ну, как вам понравится, один новые. Ну, можете Шуагама ага т 1 Обновити до андроїда 15-го, якщо не піде, якщо не піде, можете кастом, можете перевірити, ну і нубі э, можна пати, э, обновити до андроїда 15-го, якщо не піде, можете його закастом, ну, ладно, такі от початки непогані, ладно, все, поки що, до зустрічі.